любим, умеем, практикуем ремонтировать классические автомобили. Заехал Discovery 2 с посторонними шумами и слева, и справа при повороте руля, при движении. Выяснилось, что люфтит переднее левое колесо, люфт в ступичном подшипнике, и болтается правый шрус. На этом автомобиле спереди мост, но полуоси с шрусами. Будем ставить полуось не оригинал, но увеличенного диаметра 30 мм против 27 у оригинальной. Ну и ступицу поменяем с левой стороны.